Какое-то европейское табу, не трогай, потому что у него корочка журналиста. И поэтому ходит руководитель какой-нибудь партийной ячейки, скажем, на УНСО по Одессе, бузатерит, хулиганит, прикрывает корочкой. Вот вспомнить 21 декабря так называемый штурм Одесской мэрии. В первых рядах штурмующих были вот эти самые так называемые журналисты. Журналист, если его не пустили, и он считает, что в отношении него был нарушен закон, должен действовать по закону. Для этого существует прокуратура, суды, правоохранительные органы. В конце концов, для этого есть общественное мнение, к которому нужно обратиться. И оно скажет, "Увы, вы там такие-сякие неправы, не пустили. А когда э, журналист сначала дерется, а потом говорит, я потому что я журналист, то ли он в суде там, Юлию Владимировну защищал, журналисты там кричат, судья, ты сволочь, то возникает вопрос, журналисты ли это или родственники Юлии Владимировны. То есть как-то мухи, котлеты, эти вещи надо различать. Ты говорит обоснуй. Ты кто? Или крестик с ним, или <laughs> белье надевай полностью. Грубовато, но и правдиво.